Сергей Михалков. Стихотворение «Андрюшка». Лежали на полке, стояли на полке слоны и собаки, верблюды и волки, пушистые кошки, губные гармошки и утки, и дудки, и куклы-матрешки. Кто видел у нас в магазине Андрюшку? Он самую лучшую выбрал игрушку. Он выбрал ружье. И сказал продавец: «Ты будешь охотником, ты молодец!» Thank you.